Почему в Нидерландах очень лояльно к беженцам относятся? Ну, это исторически так сложилось, что когда была война за независимость против Испании, получается, южная часть Нидерландов была оккупирована испанцами, и они там творили всякие ужасы, и оттуда бежало много людей. Бежали они на север, современные Нидерланды. Южная Нидерланды это сейчас Бельгия. Так вот, бежали в основном, в большинстве своем, самые богатые люди – то есть сюда был очень большой наплыв беженцев, но они все, и даже там есть такое выражение на голландском языке, типа ходячее золото. Еще с тех пор пошло. То есть беженцы ⁇ это ходячее золото. Что, ну, они, понятно, убегали, привозили с собой капиталы, потому что там и протестантов не любили, и евреев, и всех подряд они сюда. И с тех пор ну, у них такой исторический как бы, любовь к беженцам. Я не понимаю, что это, в принципе, ходячее золото, потому что... Каждый человек это актив, он приносит ценность, что-то производит, что-то делает. Ну, а в их случае они еще и с деньгами приезжали. Плюс к этому, допустим, когда там было, тоже начались гонения на евреев в Португалии, в Испании, там, в 16 веке, то они сюда приезжали, в Нидерланды, тоже, и Амстердам. И там была такая еще вещь, как квота. То есть каждый город принимал ограниченное количество евреев, то есть, допустим, там утрех, там мы готовы 100 евреев принять, а мы не больше 200. А были города, которые вообще запрещали там к себе, чтобы запрещено было евреям ночевать в этом городе. А Амстердам был единственным городом, который безлимитно принимал евреев. То есть он понимал, что это ценный человеческий капитал, и они unlimited принимали. И, в общем, во многом благодаря и беженцам так получилось, что и Нидерланды, и Амстердам в том числе получили свое ну, очень сильное развитие свое. И, кстати, золотой век начался именно тогда, когда в Нидерланды большое количество беженцев с юга, то есть из Бельгии современной, пришло. С деньгами, с капиталом, с опытом, со связями, и со всем остальным. Такая вот история.